Нормально у них. Так, ребят, всем привет. Начинается последняя, третья игра на сегодняшний день. Борьба за второе место. Те, кто сейчас, господи, выиграют, они пройдут дальше. Те, кто проиграет, соответственно, вылетают сегодня. Вот, все. То есть сейчас должны ребята очень сильно бороться друг за друга. Как бороться за то, чтобы пройти дальше. У них это очень ответственная игра. Сейчас вот начинается как раз стадия банов. Киперс. О, боже мой. Почему? Как оно? Ладно. Киперс хранители банят сначала с сайленсера. Может, они не специально готовятся... Чтобы они его не пикали, да? Да, чтобы не пикали, чтобы их не видели так сильно. Изи Вин банит Тайтхантера в ответочку. Здесь очень... У ребят должно быть напряжение. Вот они банят там же в рейс Кинга. Они, может, решили забанить весь их предыдущий пик. Или попробовать его, по крайней мере, забанить. Ну, эти два героя с предыдущего пика уже в бане. Тайт снова в бане, тоже довольно стандартно. Ну, это плохой герой. В смысле, он наоборот, очень хороший герой, поэтому он все время в бане. Поэтому, да. Опасаются его просто сразу. Самого... Его, опять же, Void. Void у нас просто в каждой игре бан. Так что сейчас вот идет первый пик. Ответственный момент. Давайте, ребята, давайте. Вот призадумались. Они видимо, еще не решили, по какой стратегии будут играть. Очень важное решение. Все в этих трех играх стабильно заходят в бан и Тайт, и Void. Что, в принципе, есть стандартно. Есть стандарт, в смысле. Вот. Бесполезный скриншот был. Это я промахнулся мимо кнопочки. Мы тебя простим. Мне кажется, надо бесполезно. ТХД. Да. Хороший. Первым пикают Джакира. Теперь два пика от команды Easy Win. Значит, Джакира пикается на разные роли. Ну, часто его используют в роли саппорта. Но иногда бывает его пикают в триплу. Как основного демон-стилера, то есть как керри в триплу, но все-таки это трипло в харду, и они просто стараются напрягать. Ну да, он довольно неприятный такой персонаж. Именно для противников. Вот, основной керри идет соло на какую-то линию, то есть на легкую желательно, и у него, в принципе, идет соло фарм. Вот. Датная игра по связке, и Джакира он довольно сильный герой на трипле. Мне особенно нравится его ульта, если она заходит под какой-нибудь Black Hole. Она очень классно выжигает всех. Мне больше нравится третий скилл. Ну, третий скилл само собой, просто ульта еще и довольно быстро откатывается. Там в минуту. То есть можно ее вообще спамить постоянно. Ну, блин, и вот третий скилл, 30 дэмэджа, точно на 5 секунд, то есть он стабильно носит 150 дэмэджа. Это да. И с кулдауном 4 секунды. Ну, ты понимаешь, да, что это такое? Это да. Если грамотно кидать на башню, то можно очень быстро ее запилить. Вот. Да. Леон первый пик команды Easy Win. Прикольный довольно саппорт с хексом и станом. Еще и ну так, выжигание маны это не самый у него, но тем не менее он может доставить. Смотря, конечно, против кого стоит на линии. У некоторых героев он это делает довольно успешно и быстро. Здесь, конечно, качает через него. И эти герои становятся бесполезными на линии без маны. И вот она. Энигма. Может, кстати, они хотят Леона под Энигму, у него с ультаж.
Ну, это как-то слишком, я бы сказал. Не, можно, конечно, Леона пустить в мид, чтобы он фаст эконим себе сделал, но это там... Ну, это чересчур по хардкору. Это, мне кажется, надо было делать... Можно было делать в предыдущей игре, но не когда у тебя игра на вылет из группы. Я помню, как-то разочек попался в пабе с скандалом из команды Empire, на тот момент был. Ну, это было года полтора назад. И он пикнул Леона, пошел в мид и очень сильно унизил там всех. О, тебя смотри, снова, кстати, инвокер, правда, уже в другой команде. Как в другой? До этого его 2 раза забирала команда Путина, поэтому не оставалось вариантов. Ну, Путин уже уехал в Европу, в сетку винеров. Да, все, Путин нас Покинул. пока что. Точнее, нет, он остался, он прошел. Да. Он будет держать стабильность. Поднялся на уровень выше. Да. Посмотрим, Попал кстати, хоть в бан, кстати, сразу с команды Keeper of the Blizzards. Ну, хз, на самом деле. действительно просто банят весь их предыдущий пик. Свой же пик они банят. Нет, подожди. Изивин только что играли, это их был пик. Сайленсер. Клопа, что ли? Да. Окей. Ну, Сайленсер, не знаю, зачем банят команда Котлов, потому что Сайленсер в прошлой игре совсем не зашел, он был на харде, и это была слабая зона команды, и его можно было убивать и на нем получить экспу. Если бы они его взяли сейчас снова, то это было бы, наверное, хорошо даже. Ну, да. Им бы для этого было в плюс, но, может, ребята, за честную, интересную, красивую игру. Мне кажется, им бы лишь бы выйти из группы. Не все такие злые. Ну, посмотрим, кстати, какой это будет инвокер. С санстрайками, если он, то будет, насколько они будут меткие. Либо, опять же, класс Exort, класс Vex. С ветрами и выжиганием маны. А в бан уходит, вот, нет, все-таки не совсем по стандарту пошли. Кролик уходит в бан. Кролик. Дарксиры забанили, да, в бане. В комментариях к стриму очень сильно просят пикнуть Никса и антимага почему-то. Чтобы вообще ману, наверное, выжигать всем и вся. Никса? Никса и антимага. Еще можно какой-нибудь фантома с диффузой. Почему бы нет? И с Вена ходит в бан команда Easy Win. Ну да, кстати, антимагу не получится пикнуть, хотя бы потому, что он уже в бане. Ребят просто этого не знают, ну, ничего страшного. До них это дойдет как раз. Ждем третьего пика от команды Easy Win. У них остается немного времени, всего 36 секунд. Да, совсем немного. Ну, в принципе, связка саппорта уже есть. Я не, как бы Энигма, она, скорее всего, будет в лес и будет учиться как с саппортом. Надеюсь, он не будет тупо стоять в лесу, а будет выходить с леса и помогать его дабле на изи линии. Как-то так. Должно быть, по идее. Это как Чен. Давно не видел Чена в пике. Сам на этом герое чисто играю. Играл до патча. Сейчас редко вообще получается. Вот взяли Хаус Кнайтов в кэрри. Очень классный кэрри. Очень сильный, с очень долгим станом, если, конечно, повезет. Ужасное количество урона наносит как с руки, так и скиллами. Не говоря о том, что у него еще есть и иллюзии 4, которых с последнего патча еще и подняли длительность жизни их. Поможет на 10 секунд. То есть он просто будет изничтожать. Вот это. И в ответочку шейкер. Шейкер, да, против иллюзий. Против эдалонов он должен там просто выбивать сразу всех. И я не знаю, кстати, куда. А вот, наверное, берут они в мид Сларка. Ну, либо в харду, либо в мид Сларка против инвокера, если он будет в миде. Ну, как-то так, да. Кстати, я привык к Хаус Найту видеть с виспом в дабле. Ну, в смысле, связкой с виспом. И плюс третий саппорт. Второй саппорт. Но тут виспа, скорее всего, не будет. Не знаю, куда может висп здесь.
В смысле, ну, Enigma может пойти в мид и будет второй саппорт пик, без, но хз на самом деле. Как-то так. Да. Потому что ЦК, он, конечно, сильный герой, но с он еще сильнее. Более мобильный, и с ним легче убивать, в смысле. ЦК. Ну да, есть такое, но Виз просто можно считать нет необходимости его брать. Не сможешь. Ну, наверное, здесь все-таки задумка под последнего героя. Хотя, если, судя по тому, сколько у них осталось времени на пике и баны, у них... Ну, скорее всего, есть идея какая-то. У них еще есть целый бан, по сути, подумать времени. Что они могут пикнуть. Да. Вот ребята решают, видимо, кого взять в хард или взять кого в кэрри. И это, да, все-таки хардлайн, это Бристлбэк. Тоже довольно прикольный персонаж. Довольно тяжело будет стоять ЦК на легкой линии против Бристлбэка. Ну и они могут пойти, конечно, в трипл хард, тогда у него, правда, остается один саппорт. Еще неизвестно, кто против них будет в кэрри. Потому что, тем более, вот забанили они Мартру. Как бы остается кто-то в кэрри. Кого, возможно, они будут либо... Скорее всего... Нечто со столом должно быть, чтобы... Хотя нет, стоп, стан не нужен здесь, окей, может быть... Последний бан от хранителей это Магнус. Никаких. Только Энигму взяли с лосовым ультом, ну, вряд ли бы они, кстати, взяли еще Магнуса, но, тем не менее, его решили забанить на всякий случай. Ну, по идее, можно взять какой-нибудь Вайпер, ну, Вайпер так все обычно зайдет. Вайпер в любой пик заходит, но в пик команды котлов... Ну, не очень, да, выходит. Нет, в триплу как бы нормально будет, то есть они ее, скорее всего, даже выиграют. О, Death Prophet. Вот, Death Prophet. Death Prophet, хорошо. Непонятно, кстати, кто пойдет у них в хард, а кто в мид. Сларк в хард, Death Prophet в мид и трипла, Леон, Ник, Нигма. Сларку может влететь, если он пойдет в хард. У него есть эскейп нормальный. Ну, там есть и шейкеры, и джакиры, да, он, конечно, сбрасывает дебафы, у него есть прыжок, но если он хотя бы на что-то не успеет, то 2 стана, и он свои получит. То есть Death Prophet в этом плане, она может просто откидываться своим скиллом одним единственным, подфармить крипов, наносить дамаг врагам и стоять довольно далеко от них. ДПшка очень хилая относительно Сларка, поэтому ее можно закрыть фиссурой и просто убить Нага вот так вот. Интересный пик, не было еще ни разу ноги на этом турнире. Да, зато она в прошлый раз уходила в бан. Ну да, самой ноги мы ее не видели. Будет посмотреть классно на нее. Довольно странное мнение, конечно, об этом герое. Очень редко, когда он вообще есть. Он вроде бы и сильный, но надо очень много нафармить. Прям нереально много, чтобы был от него толк. Ну, в принципе, как и все наги. Ну да. Страгур с Алмульт на Хаоскнате, Лонкей на Сларке, Энгплиз на Энигме, Сантихон на Death Prophet, Фасоль Котян на Леоне, Андертейкер на Медузе, Чумаков на Шейкере, Дженнис Гуд на Бристлбеке, Контрол на Джакира, где инвокеры, Цитатник, не знаю, как он читается. Цанский цитатник. Цанский цитатник. Так как это не Путин, никаких смоков в начале игры, видимо, не будет. Ничего такого внезапного, все просто разойдутся по линиям сразу и будут фармить долго и нудно, особенно Нага. У него, кстати, интересный закуп, так как урона у него вначале довольно мало. Это поэтому у нее Брайс Вант и 3 танга, которые ей все отдали. Ничего больше у нее нет. Ну вот ребята из команды Киперс немножко не разобрались. Вообще, то, как будет стоять варды, должно заранее обсуждаться, но вот Шикер почему-то сейчас стоял в миду, пошел на топ, потом вернулся с топа, так и не отдал вард. В итоге дал вард мидеру. Очень странный мув от команды Киперов. Ну, могли сделать все намного проще.
грамотнее. Ну, лично мое мнение. Вот так вот. Бум, о, как шейкер. Сразу, правда, он как-то очень странно. Во-первых, у него нет банки маны, хотя и на нее есть деньги. Он не успел застопить нормально крипов. То есть двоих они все равно пропустили. То есть, да, их убьют быстро, но смысла в этом нет. Если бы он задержал всех, они бы получили все-таки чуточку раньше опыт. И Сларку пришлось бы зайти гораздо дальше, чем вот одного они вообще пропустили. И смысл его фиссуры был мне непонятен. Ну да, смысл они блочили сейчас вот двух крипов, которые прошли вперед. Они просто умерли пораньше и все. Вот. Сларк просто он держится в стороне. Джакир взял лед. Кстати, Джакира мог бы взять и все-таки Liquid Fire, чтобы разочек плюнуть Джакира. Ой, господи, Сларка. На биде банша против инвокера. Инвокер у нас экзортный, судя по всему, будет. Ну и в лесу спокойно фармить себе Энигму. Сразу на Soul Ring сначала. Прикольные долончики. Ребята что-то обсуждают. Вот так вот. Вот здесь довольно классно они что-то обсуждают. И просто вот встали, переградив путь вот так вот Сларку. То есть он не сможет даже подойти к крипам. Я не знаю, он не получает даже опыта. Несмотря на то, что радиус подняли, он стоит довольно далеко, поэтому... Ты слышал эту, переговорку от игроков только что по радио? Нет, я говорю, у меня он замьючено. Нет звука. Чего они там? Но они обсуждают именно в открытое радио, и это слышно стримером. По крайней мере, мне забавно. Ну, у меня замьючено, поэтому ни меня никто не слышит, ни... Тем более их никто не слышит. Так что все под контролем. На топе нахарашивает бэстбэк. Ну, да, он как бы... Ну, я не сказал, что он прям мешает фармить Хаос Кнайту. Да, кстати, у Хоста это неплохой крипстатс, не самый, конечно, лучший, но нормально. Ну, на второй с половиной минуте неплохо. А вот Джакиру заходит уже вот снизу. Сларк его не видит, но он все равно вот теперь замечает, отходит. Сларк, конечно, здесь тяжковато. Хотя они не делают отводы, то есть они пропускают огромное количество крипов к его башне. И свой опыт Сларк все равно получает. Да, и он еще получит возможность получить какой-то фарм. Да. Понятно. Ну... Вот тут просто куча крипов. Это почти 4-й уровень сейчас будет. Фарм если это... не Если не 4-й, да. Фарм все-таки ему напряжно, потому что он может получить 2 стана сразу. И не уйти. Шейкер на дистанции стоит, поэтому... А вот Шейкер, да, наконец в этот раз сделал отвод. И он ни разу, кстати, не сделал Dark Path, чтобы отменять дебафы, себя скидывать. Кстати, Шейкер довольно криво пулит, он наоборот таки пушит линию. Он просто собрал сейчас 2 пачки крипов и снова сейчас даст... Огромное количество опыта Сларка, да, он почти... Да, я бы сказал, что такие пулы идут как раз таки даже на пользу команды DR. Ну, если, конечно, вы не пушите Тавер, а они, кстати, может, они и пушат, поэтому... Ну да, если... это глупо, на самом деле, пушить сейчас линию, когда Медуза может спокойно фармить, ей никто не сможет мешать, и никто не мешает, в принципе. Ну, побыстрее хотя денег может получить, конечно, поэтому снести Тавер. Реген у нас снизу появляется. Так. Да, приходит банша вот за ним. Секраболос довольно странный у него скилл-билд. Она поставила 2 варда. Нормально. У нее Крипсворм почему-то вкачан на 1-й уровень, а замакшена пассивка вообще, Вичкрафт. Ну, она идет, видимо, сразу ближе к ульте, чтобы спушить Тавер. Возможно. На 6-м уровне, чтобы было больше этих ведьмочек. Хотел бы отметить инвокера, у которого почти есть Медус уже, и который хорошо ласхитит на миду. Он дает через фиссуру Сларка, но дает его криво, не закрывает, просто стопит крипов и почти не дамажит. Ну, Тавер, да, вот они снесли. Тавера нет, все отходят.
Сларк получает уже 5-й уровень. Более того, сейчас, скорее всего, он будет еще и пофармить. Вот его замедляют, ну, бессмысленное действие абсолютно. Товар, конечно, это хорошо, но опять-таки у главного керри команды котлов 15 крипов на 5-й минуте, и у них нет башни. Если у них задача, конечно, пропушить все вышки как можно быстрее, но это тоже, считаю, это плохим планом, потому что Ну, это дает Медуза неплохо. должна фармить, просто должна стоять фармить, и ей нужно прикрывать, а не пушить линию. Это неправильно. Вот Шейкер опять же заходит, пугает, но у него нет маны, его просто, мне кажется, вообще можно не бояться. Ну, как, они получат буст неплохой в начале, но так как, да, у них действительно медуза, это на поздний лейт, то есть маны, помимо того, что они получат деньги, на раннем стадии они не очень-то получают опыт, то есть они гораздо меньше его получают. Пока вроде идут вровень. Замораживает Крабаус на меду, но все-таки Крабаус левелом выше, чем Джакира. Ну, внизу. Все Краба играет без ботла. Ну да. Внизу уже начинает агрессировать немножко Сларк. То есть он побил немножко медузу, ушел даже в инвиз. И минута вылетает. Хорошо. Опять у нас кто-то вылетает, да. Третью игру подряд. Стабильно. Стабильно. Путин проплатил вылеты. Это Путин все купил. Да. У него 2 игры специально, видишь, наверное, вылетали. Это была тактическая пауза, но как бы просто так паузу ты поставить не можешь. А тут вот выкинуть игрока, это запросто. Это мы можем. Так, пока у нас пауза, мы ждем. Вот, кстати, игрок вернулся. И его еще ждут. Медуза уже на месте. Уже с нами. Ну, кстати, всего пол хп. И довольно мало маны. Сларк тоже без маны, но ну, пока не фулл хп, нет ульты еще. Если ставить нас хиты, то на первом месте у нас, конечно же, Инвокер. Очень много динаев у него. Мне кажется, он в одни ворота выиграл мид. Кстати, по поводу выиграл мид. Сравни, пожалуйста, ласт-хиты Инвокера и ласт-хиты Крабеус на миду. Да, у Крабеус всего 4-3, у Инвокера 44-21. Более того, Инвокер уже 7 уровня, а Крабеус всего 5. Это игра в одни ворота. То есть, ну, Инвокер мог за это время уже пойти по гамбит, не знаю, хотел дать пару... Хотя санстрайков здесь пока не было, таких ситуаций, чтобы кого-то давать. Но зато, в отличие от мидера, у них фармится кэрри. Под Джакира на топе Леона, кстати, нету мандрейна, я точно не знаю, нужно ли кричать его или нет. Ловит Джакира, Станчик от дал стан, ЦК. второй стан от ЦК, у него еще есть свап, ну вот, да, еще подходил тут Нигба со своим вторым станом. Загулял. Уже. Да. Загулял контрол. Пошла змейка снизу. Высосала хп ману. Опять-таки пушится нижняя линия. Сларк может спокойно, пассивно стоять на топ-линии. Ну, он прыгает Он в прыгает. медузу, она пытается застанить, замедлить, но вот он убегает от нее. Пока нету прыжка, но она уже не может достать. Смотрите, она, кстати, лежит под башней и Господи. умирает. Зачем? Зачем? Если мне непонятно, что это было. Да, ее просто убила башня. Дают стан в Харю, прям Бристлбеку. Второй тут же стан, но спасает Шейкер. И ребята приходится отойти. Хорошо был Шейкер, потому что он Бристлбек получил в лицо 2 стана. Из-за этого получил он также кучу урона. Пол хп он потерял полностью. И чего вообще не успел бы, может быть, даже убежать. Хотя вряд ли. Но все-таки хаоса есть сближалка. Если все понимают смысл пика Медузы, которая не фармит. Который фидит тавер. Смотри, дают в Энигму Cold Snap, но получается стан от Хаус Кнайта. И ребята вот просто отступают. И все получили Сайленс. И да, ребята отступают, потому что ни у кого нет маны. Сражаться абсолютно сейчас нерезонно для них.
Ну, хорошо, что они успели просто вовремя всех заметить. Отойти. Вот Хаус Кнайт был лучше сгонял бы на базу, но телепорт из фулл маны прилетел бы сюда. Но зайти они сейчас не смогут. У него, конечно, с Soul Ring, наверное, будет мана на блокхолл. У нее, кстати, почти есть даггер. Но как бы это им максимум их возможностей, которые они сделают. То есть отпугнуть врага без маны. Ох, медуза. Даже несмотря на медузу, у команды Киперсов все, в принципе, неплохо. Шла ульта от Крабелс, команда Да, Киперс сплитится, и нету даггера до сих пор у Нигмы, хотя, по идее, должен был быть минут на 7-й. Ну вот у него не хватает, он сыграл дал Soul Ring. Вроде его не убивали. Съешь крипа, у тебя будет даггер, чувак. Он сласхитил, окей. Но, по моему мнению, команды немножко не доигрывают. А еще он его купил не в боковом магазине, он же здесь... А, его здесь нет. Нет, он же здесь был. Он здесь даггер есть. был. Да, он Он здесь есть. его купил на базе, и его теперь тащит курьер. Да. Косяк, просто косяк. Сейчас бы мог уже быть даггер, и он мог вот сюда прыгнуть пятером, могли хорошо Ставит посажаться. фиссурой Хаус Кнайта, но плюется в него также этот Бристлбэк. Дальше вот достает льдом. Опять же он плюет. Смотри, насколько он наглый. Получает раз стан, два стан. Хекс, прыжок. И вот Ревокера. О, как кирпич зашел. И убил Леона. Застанили Сларка. Он, ну нет, он успеет отпрыгнуть. Но кирпич прям ему просто нереальное количество урона нанес. Он почти уже на максимальном уровне. Все, парочку не хватает. Медуза улетела вот как раз вниз фармить. Обмениваются тут все скиллами. Смотри, уже который секунду. И вот нет, улетает Сларк, да, ничего, если прыгнул, ничего не сделал, просто улетел. Я не знаю, нет, почему, если бы он прыгал, он бы сбил прям. Он ТВ поджал до прыжка же. А, тогда, да. Но он почему-то бежал вверх, верхнюю ничку смотрите. И нижнюю. Теперь ребята на топе, видимо, пойдут пуш тауэр. Конечно, на шейкер дают фиссуру. А в миде ловит Крабелус Бристлбэк, он начинает агрессировать, летит Санстрайк, вот он попадает, и да, он добивает своими шипами. Он довольно очень... Бристлбэк очень агрессивно довольно играет. В принципе, для этого его, наверное, и брали. У него уже есть... Господи, как он называется? Вангард. Просто осталось купить один айтем. Еще, конечно, без нормального сапога, но есть ботиночек. Игорь пока еще ни одного бэкхолла не дала. Я не понимаю, почему она пока не включала третий скилл. Должна была включить хоть на раз, потому что он очень много носит. Даже при просто формировании леса. Идеальный скилл, очень... Дает стан вот Джакира. Дает ульт. Что прыгать? Кирпич просто убивает двоих вместе с Санстрайком. Сларк один пытается его догнать. У Шейкера нету маны. Нет, теперь уже есть. Ну, можно было попробовать. Получает еще вот пару тысячек от башни. 85 хп, он уходит. На топе Бристлбэк напрягает Хаус Кнайта. У него уже есть убьет. О, да, кстати, он его убьет, если он не даст стан. Да, ему стан, ну уже. Ульты-то нету там. Лол. О, успел, кстати, развернуться, получил в спину всего лишь стан. И смотри, теперь его просто, да, догоняет. И летит вот Санстрайк. Все. Прилетает сюда Энигма, зачем-то пытается убить Бристлбэка, получает фиссуру, отрезан от того, чтобы уйти на линию. И вот, все, ее сейчас тоже убьют, никого больше здесь нет, никто ей не поможет. Жми даггер, есть! Прыгай! Хорош. Успела, да. У Бристлбэка не было маны, чтобы продамажить и сбить его еще на 3 секунды. Внизу пытаются тем временем поймать снова Энигму. она попадает, смотри, Энигма снова взяли. Дал стан. Ну, почти есть маны, еще 10 маны не хватает. Если можно было на развороте. Летает Хаус Кнайт, она также бринкуется. И Санстрайк просто не попал. В принципе, если запотеть, то можно было бы на развороте прыгнуть не назад, а наоборот вперед и дать им Black Hole. Потому что прилетел ЦК, он мультит прокаст нормальный, но он этого не сделал. Она бы умерла от шипов Бристлбэка под блэкхолом.
Он все-таки наносит урон, и ее бы просто убила. Она бы убила сама себя, считай. Ну, возможно. Но можно было бы рискнуть, на самом деле. Вот. Можно было бы степек собрать. Инвокер уже с Мидасом, у него есть уже Юл и почти 2000 в кармане. Инвокер перефармливает абсолютно всех на карте. Да, у него 4000, вот у него прыгает Сларк, и он сразу уходит в инвиз. Крабел мимо кастит. Очень тайминговый сайленс, я бы сказал. Да, вот Сайленс она, конечно, успела кинуть. Ну как успела кинуть? Она успела им попасть. Надо было сначала кидать Сайленс во время Сларка и не дать ему вынести. Ну, Нокер неплохо играет. Успевает все сделать правильно и вовремя. Внизу вот есть Джакира с Медузой. Ну смотри, Медуза уже почти 2000 денег, несмотря на то, что она хреново фармила в начале, отдалась под тавером. Она уже немножко начинает выфармливать, и ребятам надо что-то делать более агрессивно. Сларк прыгает, он получает фиссуру, получает лед. Дарпак он, видимо, прожал слишком рано, потому что, ну, смотрю, встанет, до сих пор стоит. И Санстрайк сейчас его убьет, да. То есть... Хорошо делает инвокер, но по поводу Медузы, да, у него там есть 2000, но я скажу так, все равно это очень мало. Это очень мало для Медузы. Ну, смотри, что интересно будет покупать. Надеюсь, не Скади сразу. Ну, линка, скорее всего, пойдет стандартная. Ну, да, Линкади надо выживать. Хотя у них есть уже танк, то есть Бристлбэк. Все равно нужно на скаде. Ой, скаде, ну, линка. Ну, Хаус Снайк, кстати, мог бы задонать Тавер. Инвокер мигает, что давай, убей Бристлбэк еще раз его. Смотри, он подходит прямо в упор, опять получает шипы уже дважды. Ну, Бристлбэк очень сильно напрягает ЦК. Здесь, кстати, в лесу есть Энигма, но нету маны. У нее вообще ни на что есть, конечно, Soul Ring. Возможно, сейчас она купит все арканы. Бристлбэк уже абсолютно пофигу на башню. Есть Вангвард. Инвокер опять кого-то убил. Да. Вообще, Энигма могла прыгать на топ, дать Soul Ring, застанете и дать еще розочку под него. Но вот это и делает. Вообще, можно было дать себе бэкхолл. На веерочку. Ну, так забрали, хорошо. Ну да, вот раз. ТХД забирает мидтауэр в ответку. На миду. Мидтауэр на миду, нормально. Мидтауэр на миду. Ну а где еще ему быть, по сути? Да, действительно. Вот он поджигает его, последний раз дает лед в Крабелус, поджигает Что ультой. Ой, получает Сайленс. Нет, не хватит. Сейчас Сларк на него промахивается Сларк. Как же так? Зачем? Зачем был этот прыжок? Подкидывают мид... Хорошо. Да. Просто великолепно играет инвокер, на самом деле. И у него, кстати, уже есть Аганим. То есть вот последний айтем он покупает. Аганим у него есть. Мидас, Еул. Инвокер просто затарен уже нереально. Я Медуз вот подфармлю, да, надеюсь, уже будет собирать меку. Я бы сказал так, что Disprofit, лидер команды EasyWin, если не ошибаюсь, вот, находится на третьем месте по класс-хитам, и то у Сларка на один меньше. И это мидер, ну, явно тянет команду вниз, собирает, хоть делает заявка на Soul. Смотри, опять же, скирпич, стан, колдснэп, все, шейкер вот еще фиссуру дал, Сларка просто вот разделали под орех. Столько он урона влетает от инвокера, просто колоссально. Разделывает, да, молодец. Вот. Disprofit снова идет вперед, можно дать фиссуру, мана есть. Был кулдаун небольшой, сейчас можно заново сделать. Я просто ждут еще раз, сейчас зайдет, ну, не знаю. Была убита Энигма на топе. Тем временем. Ну, над ребятами просто начали доминировать. Вот Бристлбэк просто вот он бежит. Опять кого-то убили. Вот сейчас убьют Шейкера, да, убил, смотри, подкинул. Санстрайка нет, дал лед. И вот медленно начинает загрызать, и беду закидает змею, и все, прилетает Хаус Кнайт. Его не заметили, правильно, что он не вылез, иначе бы сейчас еще и ему достанется. Ребята просто отдаются по одному-двоим. Очень сильному инвокеру, все по очереди ему отдаются, и зря. У него и без того уже много денег. Типа ты так купил инвокер? Даже оторвала у него. Угу.
Ну, правильно, у него очень много денег, поэтому может себе это позволить, у него есть Аганим же, еще и Мидас. Ну, по идее, мог купить себе хекс, ну, половину хекса. Еще одно убийство от инвокера. А, нет, слушай, забузил Хаус Найт грамотно армлет и засейвил себе. Ну, сейчас, если Инвокер не кастанет, Санстрайк, я не знаю, в откате, может, у него не... Вообще может. А, нет, это страйк был под ЦК. А. На топе, вот, Энигма убил и Джакира, и Бристл Бэк. Ой, дает вот Хорошо. как раз. Да, в этот раз не пожалел, он Блэк Холл ради своей жизни. Санстрайк промазал. Ну, 700, больше, почти половину хп отнимает, он просто Леону с Санстрайком. У них остался один тавр на топе, именно лайновые, и в ответ они снесли абсолютно не один. Сейчас команде EasyWin нужно срочно фокусить инвокера, они с него срубят много денег и, возможно, как-то выровнять игру. Ну да, по нетворсу инвокер обгоняет Хаус Кнайтов в 2 раза. То есть очень много денег он выиграл. Да, вот 10 тысяч вся команда, и большую часть из них вывозит инвокер. И Медуза, кстати, на 2-м месте. Ну, то есть она даже перефармливает почти на 1500 Хаус Кнайта. Ну, в тот момент, когда инвокер делал киллы, Медуза спокойно фармила нижнюю вышку, нижнюю линию, зафармила вышку, вторую. Да, вот они, кстати, теперь начали уже собираться в пятером. Есть линка уже, вот на Медузе. ЖНК. Подфармливает лес слегка, нормально пока. Ну да, теперь она вот может распричивать стрелами. Ну, еще пока не сильно, конечно. Дэмэдж такой примитивный. Сразу кирпич упал, бежит вот Сларк на Эшейкер, вот он его ловит, получает также Сайленс, ультует в них Джакира, сгорает Леон, сгорает Сларк, Банша стоит в стане, несмотря на то, что она разультилась, ничего не делает, Хаус Кнайт пытается убежать, его догоняет, вот он даже свапается. Его ребята просто умерли на ульте ТХД. Ну, на ульте ТХД и кирпиче, да, то есть они очень много на нем получили урона. И опять их убили вчетвером. Next. Conveyor Gaming от команды EasyWin. Да, то есть вторую игру подряд они проигрывают. Эти команды обе проиграли команде Вавана, да? О, попадает прям краешком, смотри, и задевает льдом, и тут же Cold Snap, и все, он уже абсолютно не успеет уходить. Медуза, кстати, смотри, под бафом инвокера, и из-за этого она довольно неплохо начинает расстреливать. Сдохнет Сларк, нет, успел все-таки под инвизом. Он добивает, нет, даже не добивает Джакира, кидает лед с инвокер, замораживает. Джакир баллистики, он мог себе жизнь продлить слегка, но не сделал. Может, забыл, смотри, ах, ну Леона зашел. Сейчас бы еще в Леон влетел Санстрайк. Дизмораль такая жесткая. Да, да. Просто стоял на месте и тебя убивает. Медуза он просто фармит сейчас все лайны, которые может. Ей уже летит Яша. Ну, фарм пошел, нормально. Исправился парень. Но все равно скрипов не так много, но я думаю, он сейчас наверстает упущенный. Ну, да, уже как бы... Здесь он уже может себе позволить. У Джакира появилась Мека. Сларка. Сларк, видимо, тоже будет делать Яшу. Ну, и будут собирать потихонечку БКБ, но... Я, кстати, не видел, вот кроме одного единственного его Блэкхола. С Энигмы, конечно, может сильно повернуть игру, но у ребят уже такие айтемы. То есть Бристлбэк довольно жирный, Медуза уже жирная. Вот, долбочил Сайленс. Есть Black Hole, можно прыгать. У него есть блинк, есть Black Hole. Вот он дает стан в крипа. Хорош. Вот прокручивает. Давай же, ну же, смотри, втроем. И Black Hole, да. Нет, смотри, сейчас инвокер подкинет ветра. Они сбили уже со станом ветра, дизейбл. Сларк нам не может даже набить. И вот они убивают, пытаются убежать Бристлбэк. За льдом замедляет Хаус Кнайт, но его догоняет тычка от Death Prophet. Свапается он с инвокером. Он убил Джакира. Нет, инвокер все-таки убил его. Получает также стан уже в ответ Death Prophet. И умирает Бристлбэк.
убегать пытается к Рабелту, но тоже умирает. Ультракил от инвокера. Инвокер смертоносен, и Да. он собрался рефрешер почти. Да, у него, в принципе, есть деньги на рецепт, по-моему. Он же стоит. Нет, он стоит дороже. Да, у него скоро будет рефрешер, и ребята, кажется, все. Успел просто получить Энигма Стан, ему надо было, может, попробовать ворваться чуть раньше, дать Black Hole, убили бы хотя бы двоих, ну, либо, не знаю, там отступить. Вот сейчас он блинканулся, получил фриз, сейчас Шейкер даст еще ему стан. Нет, вот Сларк, подкинули ветра обоих, лед, он в инвизе еле-еле его пробегает, Шейкер он стоит в лесу, Энигма его видел, но он вот блинканулся еще дальше. Очень хорошо таки вот инвокера дает Айсвол, когда надо, очень впечатляет в игру. Да, инвокер сегодня вот три инвокера, все три разные и все офигенные. Ну так, да. Одна корабелка, он идет по лесу, зачем она собирает себе Блудстон, я, честно говоря, не понимаю. Они... Наверное, лучше было бы ей собрать... Стоп, она собирает себе Bloodstone через Perseverance? Я вынужден ее огорчить. Она собрала себе лишний артефакт после патча. Вот. Забыл, наверное, игру. Ну, наверное, давно не играл, пацан. Вот, Медузка. Что делает Энигма, я не знаю. Она пытается заманить на эту штуку, сбивает линку, получает... Становится... Нет, камень не становится, но станет, по крайней мере, Энигму убили. Кабелка раскостилась, прыгает Сларк, она что не задел, почти сгорает Хаос Кнайт, влетает в Шейкер, дает ульт, умирает, правда, от кого он умер, я уже не заметил. Деспрофит, он расстреливается с Джакира, Сларк замедляется подлет, и на него еще падает сверху кирпич. То есть опять их пятером всех убили. Очередной тимвайп от команды EasyKill, точнее, команду EasyKill тимвайп. Да, забирают они одного, но погибают втроем, ой, всей команды, как бы, да, вот. Инвокер отличный счет, 15-0-6. То есть, ребята, 15 тысяч денег у них в плюсе, столько же и опыта. 18 тысяч по нетворсу у Инвокера, и у их кэрри Хаос Кнайта 7600. То есть у него нет фактически денег. Инвокер его почти вот сейчас уже переформил почти втрое. Ну смотри, почти уже убили Энигму. Если не стан бы, я думаю, его могли забить. Но даже Медуза уже, несмотря на то, что у нее не было фарма, она имеет неплохой уже урон. Прыгнул Сларк, ни в кого не попал, свапнули его с Бристлбеком, получает он стан, сжигает ману, кирпич, ветра там были, все, вот и Дизейбл еще убивает двоих, убивает Леона Сларка, почти, нет, не умер, вот сейчас он, наверное, умрет Хаос Кнайт, добивает Black Hole, сжигает Профит, и Black Hole был не самый удачный, Джакира просто поставил ульт на Энигму. Энигма, несмотря на то, что гвастила Black Hole, она стояла и сгорала. Собственно, ну, если так произвести сравнение для так качественного итога мизеров обеих команд, у Инвокера 100 часов за последние 2 недели сыграно, и 300 или 3400 всего за не знаю, сколько лет играет, а у команд, у Деспрофит всего 700 часов, и, если не ошибаюсь, около 20 за 2 недели, то есть Инвокер, видно, задротит в последнее время очень сильно. И более опытный игрок, и, ну, заметно по скиллу и по результату. Ну, возможно, кстати, теперь его будут банить следующих игр, раз он отыграл столько времени на одном персонаже. Ну, что ж, спасибо за игру. В этот раз побеждает Киперс, проходят также они, и команда Easy Win, к сожалению, покидает наш турнир, она не выходит из группы. Всем пока, всем удачи. Спасибо.